На каналу «Ритм» сьогодні у нашій програмі ми поговоримо про проблеми та досягнення у боротьбі з аутизмом. І сьогодні гостями нашої програми є Інна Сергієнко, консул провідної європейської асоціації аутизм Європа. Ірина Сергієнко, директор з розвитку фонду Дитина з майбутнім, а також організатор семінару у Рівному Олена Корсун. Витаю вас в нашей студии. И расчнем с того, что поговорим про семинар, чего намагаетесь до сих ты, его организовавший. Дело в том, что у нас, к сожалению, в стране существует очень большой спрос на информацию об аутизме. Не хватает знаний у людей, которые работают с такими детьми и ну, впоследствии со взрослыми. Не хватает информации, что эти люди чувствуют, как воспринимать аутизм. Вот даже с ним не надо бороться, им надо помогать он, его невозможно вылечить. Поэтому такие семинары, которые мы делаем, они помогают людям ну, как найти свою дорогу. Конечно, за один семинар невозможно всему научить, что может быть, да? но я стараюсь дать максимальную информацию, где найти, как взять, чему учиться, какие есть варианты, как эти люди себя чувствуют, как их понимать лучше. Вот так вот мы проводим наши семинары. А это семинар суток для детей с аутизмом, людей с аутизмом, или какие-то другие будут запрошены особо? Нет, это наоборот, это семинар для тех, кто работает с такими, кто помогает, для родителей, для специалистов, которые работают, для учителей, к которым в школы приходят наши дети для преподавателей детских садов, потому что они не знают, что, такое, что делать с таким ребенком. А у нас сейчас инклюзия, им полагается идти в школу. Но пойти просто так не надо, надо, чтобы там реально была оказана помощь и социализация. Расскажите, пани Олену, как часто на Ривненщине проводятся подобные семинары, и кого залучаете для организации? Ну, Мне очень приятно, кстати, что такая поддельная организация организована саме в нашей организации, именно в Ривне, что мы запросили таких гостей. Минула минулорічна конференція допомогла як фахівцям, так і батькам отримати відповіді на першочергові питання з освіти та реабілітації дітей. Також в минулому році, завдяки фонду «Дитина з майбутнім, ми отримали посібники щодо першого виявлення ранніх признаків аутизму, які роздали успішно по всім освітнім закладам, медзакладам, закладам. Шкільним закладом фахівці, батьки мали змогу передивитися та виявити на ранніх стадіях сам аутизм своєї дитини. А, як свідчить статистика, кожна сота чи 160 та дитина це дитина із хворобою аутизму. Розкажіть, будь ласка, люди, напевно, чуючи такий діагноз, вони думають, що це або якась шизофренія, або якась розмова відсталість. Поясніть, будь ласка, про цю хворобу, тому що напевно не всі люди усвідомлюють, чим вони мають справу, чого їм слід можливо боятися, можливо, і не слід боятися. Yeah. <laughs> а, уже последняя статистика говорит один из 68, к сожалению. А может быть, не к сожалению. Никто не знает, почему такие дети приходят в наш мир, для чего-то они нужны, раз приходят. А, конечно, есть повод для расстройства, когда родители узнают о диагнозе. И любой родитель, что бы я сейчас не рассказывала, он свой шок переживет, ему нужно какое-то время, чтобы понять и признать, что у него в семье особенный ребенок но вот сколько я знаю людей, которые начинают работать с такими детьми, они их потом не могут бросить. Это настолько интересные дети, когда им помогаешь, и они вот начинают выходить из этого аутизма, и они такие дают интересные проявления, они такие необычные, что вот многие люди, кто начинает с ними работать, уже никогда этого не могут оставить. Настолько это интересно. Это не шизофрения. Шизофрения – это жизнь в выдуманном мире. Да? То есть у него какая-то фантазия, и он в этом живет. Аутизм – это такое нарушение, при котором человек, он, может быть, видит больше, чувствует больше, чем мы, в более широком диапазоне. У него из-за этого перегружаются мозги, возникают проблемы. Это совершенно другая история. Он живет в реальном мире, не в придуманном. То есть у него нет фантазий или каких-то галлюцинаций. Этим он отличается от шизофрении. Шизофрению можно лечить таблетками, а аутизм нет. Расскажите, в каком веке можно пометить первые знаки аутизма? И куда звертаться в таких случаях? Заметить первые признаки можно у малышей один год. Сейчас есть врачи, которые могут даже раньше это диагностировать. Базовые признаки это то, что ребенок не смотрит в глаза, ребенок пытается избежать контакта с родителями. Чуть позже ребенок не разговаривает, не копирует своих родителей. Это самые-самые базовые признаки, которые можно заметить у детей, причем у самых маленьких. А расскажите, куда можно вернуться? Вот, ну, до какого лекаря, например? Тут пометилось, что ты как-то не ну, так себя поводит. В идеале это должны диагностировать педиатры или хотя бы э, отправлять с подозрением на аутизм к врачам, которые уже натренированы специально на диагностику таких вещей. То психиатры. То есть психиатры. А че каждый психиатр может, скажем, компетентно визначити диагноз? В Украине, а напевно... Ну, ну, можно я тут расскажу. Так... Дело в том, что я много езжу по регионам, и разные бывают психиатры. Многие считают, что это шизофрения, и даже не хотят изучать. Детские психиатры, как правило, их это мучат. Они должны это диагностировать. Многие просто не хотят. Есть такая проблема, тогда люди вынуждены ехать и обращаться ну, главному детскому психиатру Марцинковскому, или они едут в Ахмадет, то есть должны ехать в Киев за а расскажите, насколько дорого вартись мне это ликувание, вы, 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 вы по-видимомуляла аутизма ведь аутизму не можно вылекуватися, потребно ликуватися, пеликуватися всю жизнь. Лечение на самом деле разбивается на две части: лечение лекарствами, оно помогает только от каких-то побочных эффектов, то есть, если у ребенка, например, чувствительный желудок или головные боли какие-то или еще что-то, это можно лекарствами помочь. Но большая часть работы с аутизмом это образование. То есть ребенка нужно научить, как играть, как говорить, как делать одно, второе, третье, то, что нейротипичные дети, то есть обычные, к которым мы привыкли, учатся сами, копируя нас. А вот не копируют, поэтому их нужно научить от копирования, то, что должны повторять за нами, до того, что уже на следующих стадиях они будут думать сами и решать за себя. Дело в том, что это стоит mm -hmm. дорого, потому что э, методики которыми это делается, есть специальные методики, есть несколько разных методик, но их обучение этим методикам у нас нет, они стоят очень дорого, то есть это западные методики, и специалист, который прошел это обучение, он потратил много денег, естественно, свои услуги будет продавать Дорого, если это хороший специальность. Но их мало в Украине. Ну, что... их становится все больше и больше, потому что родителям приходится обучаться, так или иначе. Люди сами обучаются, люди сами открывают какие-то небольшие свои сервисы. По правило, это родители, которые столкнулись с такой проблемой. Кто-то из родителей идет учиться, потому что во многих местах другого варианта нет. Ну, а быть, да. в ценовом эквиваленте можно вызначить сумму, например, ну, в рик, например, в месяц? Да? Это зависит от количества. Ну, вот сейчас, допустим, ну, сейчас так все меняется, этот курс доллара, что вообще невозможно понять. Ну, допустим, стоимость часа может колебаться от 100 гривен, ну, это я в Киев говорю, я про Ровно, ну, наверное, это, скажу. Да. Да? От 100 гривен, который, ну, не специалист, то есть какой-то интерн, который под руководством, под супервизией работает вот, до, там есть люди берут 350 гривен в час, есть 700 берут гривен в час, то есть разбег очень большой. Вот, допустим, садик ты, на Смыводнем, который есть у нас в Киеве, ну, он так на месяц выходит вроде бы как дорого, 25 тысяч гривен в месяц стоит пребывание ребенка. Но если пересчитать на час, это около 100 гривен в час получается, потому что ребенок 5 дней в неделю, А з 8:00 утра до 6:00 вечера, это 10 часов в день находится в терапевтической среде с занятиями. Это стоит действительно дорого. И получается вот такая вот цена. А розкажіть, наскільки от таке навчання і такі терапії, вони допомагають потім ці дитини вирости практично повноцінною, майже нічим не відрізняючись від здорових своїх однолітків і так само реалізувати себе по в подальшому житті і в професії, в які обрать. Бо нас це сложно, тому що у нас дальше немає продовження. что дальше этот ребенок, который прошел первичную реабилитацию и первичную социализацию, который может идти в школу, он попадает никуда сегодня. Ну, во многих местах есть, конечно, школы, есть ну, отдельные островки, скажем так, куда этот ребенок может попасть. Но чаще всего это вопрос родителей, насколько они могут обеспечить ему сопровождающего, насколько их финансовые возможности позволяют. Мы только сейчас вот ведем большую работу работаем над новыми законами, чтобы ввести туда все-таки, чтобы дети могли посещать школу не просто так, а с толком используя, чтобы был сопровождающий, чтобы были специалисты, которые пишут программу развития. Тогда как концу школы у каждого ребенка свой план, утисты все разные. Один может стать Биллом Гейтсом, другой будет фасовать продукты в супермаркете. И это тоже будет хорошо. Скажите, история знает каких-то выдатных людей, которые есть с хворобой аутизма? Если так, то назовите, чтобы наши глядачи знали, что как бы, это целиком нормальные люди, только нужно их понять, и нужно войти в их становище. Ну, считается, что аутистом был Моцарт, не знаю, конечно, я ему лично диагноз не ставила, но есть, такая, mm -hmm. <laughs> есть такая... Думка... Есть такое мнение, есть даже мнение, что Моисей, который вывел время с Гитта, тоже он был аутистом. Сейчас считается, что был гейс аутист. То есть таких людей, в принципе, много. Есть известные художники, есть известные музыканты. Я, например, уже два года езжу в Канаду на фестиваль людей с аутизмом. Совершенно потрясающие люди. Там и режиссеры, и актеры. Там кого только нет. Один молодой человек, он потрясающий, рисует ткань, на ткань рисунки для платьев с Филиппином. Совершенно невероятные вещи делает. Хотя он Не очень висока функціонально. Есть певцы, Есть один аутист из Англії. Он говорити не може, говорить, говорити. Скажіть, будь ласка, от, українці з діагнозом аутизму не мають доступ до цього фестивалю? Як вони можуть на нього потрапити, якщо вони бажають і не мають якісь певні вміння? Пожалуйста, они могут обратиться в Фейсбуке ко мне лично. Они могут обратиться через фонд Дитана с Потому что сейчас как раз идет номинация на очередной фестиваль. Мы переводим сейчас, вот буквально сегодня стартовала. Мы сейчас переводим номинации, мы обязательно выложим в, это в интернет, какие номинации на фестивале. Подавался один мальчик, он поет из Львова в прошлом году, но не получил премию. Ну, да, там наші були. Головне пробувати себе да. йти вперед. От, ми трошечки зачепили фонд. Дитина з майбутнім. Розкажіть да. більш детально, коли виник цей фонд, як давно він функціонує, і скільки дітям вже встигло допомогти. Фонд функціонує вже більше 5 років. Скільки дітям? він помог? Я і не скажу, У фонда очень много направлений. То есть мы занимаемся адвокацией, мы распространяем информацию про аутизм, об аутизме, что это такое, куда идти, что делать. Мы занимаемся юридической поддержкой родителей. Например, если в школу отказываются принимать аутиста, то мы помогаем, да, что, куда дальше идти, что делать, к кому обращаться, да. И так далее. Студия также мы Дальше. Спасибо. Спасибо. У нас есть студия социализации при музее Шевченко. Раз в неделю там собирается класс, и дети с аутизмом и нейротипичные дети там вместе занимаются. И еще наш фонд помогает садику для аутистов в Киеве. Вот очень поддерживает. Мама сказала, да? Но <с original> маму не ссылайся. Там, там <с <с это so, так, расскажи про наш главный будущий проект. Да. И сейчас проект у нас есть, это онлайн-образовательный проект. Там будем собирать лекции про аутизм, чтобы они были в более широком доступе для людей. Потому что лекции это хорошо, но не у всех есть время и возможность приехать. Этот проект называется «Спектр» и он стартует в следующем месяце, в феврале. Мені також відомо, що у вас налагодилася співпраця із дружиною президента України Петра Порошенка і з пані Мариною Порошенко. Розкажіть, як ви вийшли на цю співпрацю і що вона чи вона є багатообіцяючою, чи допоможе ця співпраця значно, аби вирішити певні проблеми людей з аутизмом? Ми обращались до Марії Порошенко ще в минулому году. Мы приглашали, при ООН проводится мероприятие, такая аутизм спикс американская, большая благотворительная организация. И они плотно работают с организацией объединенных наций, в частности аутистами занимается жена Пангемона. Вот И они проводили мероприятие, ну для первых лиц там, и приглашали, ну стали нам приглашение, и мы пригласили Марину Порошенко, но, к сожалению, они тогда не поехали, то есть она сказала, что да, поедет, но Петр Алексеевич не поехал, они не поехали, тогда там война там была, вся эта история, они не смогли поехать. Это мероприятие, но контакт у нас остался, мы приглашали на наши мероприятия. Недавно фонд, но дело в том, что Марина Порошенко она не может заниматься только аутистами. Это неправильно, она занимается всеми детьми. И вот фонд Марины Порошенко недавно вышел с такой инициативой, что они будут продвигать инклюзию, что для нас очень важно, потому что очень тяжело продвигается этот вопрос. И они собрали такую рабочую группу вместе с уполномоченным по правам детей и Кулевы. И там собрались организации, представляющие аутистов, организации, представляющие других особенных деток. И там с проблемами зрения, и глухоты, и просто общефизически, просто тяжело больных. У нас много таких деток. Вот у нас собралась такая группа, и мы все вместе вот вносили правки в законодательство. Очень тяжело идут эти правки, потому что мы вносим. А естественно, там где-то юристы их отвергают, потому что понимают, за этим стоят деньги, это надо повышенные расходы, их пытаются выкинуть. Но сейчас, вот я должна сказать, что благодаря именно действиям Марина Порошенко, этот вопрос двинулся с мертвой точки. И даже вот наши замечания сейчас буквально было вчера слушание. Они учтены уже, наши замечания, хотя еще побороться предстоит, потому что нужно еще, чтобы депутаты за них потом проголосовали. Но комитет пропустил, и мы в общем, с этой мертвой точки сейчас начали двигаться. Это очень важно, иметь такую возможность, когда интересы, особенно детей, кто-то лоббирует. Особенно такой, в общем-то. Ну, важный человек, как Сбой. первая леди. Для нас это очень сейчас хорошо, и мы стараемся максимально воспользоваться этим моментом и как можно больше изменений в законодательство заложить, чтобы у людей была возможность. Напевно, на один десяток років науковці б'ються над вирішенням питання на аутизму. Скажіть, як спрогресувала за цей час наука, наскільки легше стало лікувати людей з діагнозом аутизм? Наскільки більше досліджень стало на цю тему? Ну, Безусловно, прогрес є, тому що в початку вважається, що це проблема холодності матері. что вот смотри, такая вот строгая и жесткая, значит, вот у нее ребенок аутист, на а мать. Потом была э, теория, что надо ребенка обнимать а, и насильно удерживать. Э, это было совершенно ужасно. У нас, кстати, на постсоветском пространстве холдинг-терапия еще присутствует. В отдельных местах я в интернете нахожу к сожалению. Потому что для аутистов это страшная вещь, потому что у них другое восприятие, у них прикосновение к коже может вызывать очень болезненные ощущения. А теперь представьте, что ребенка насильно обнимают, заставляют мать его насильно обнимать и удерживать. И у него там все одно печет, он орет, никто этого не понимает. Ну, и с каких-то могут быть хорошие результаты. К счастью, наука прогрессирует, есть хорошие методы, есть eBay, есть TICH, есть DIRFLOTAM, есть другие, сейчас новые методы появляются. Они, в общем-то, у них много схожего, немножко есть разница в подходах. Я об этом обычно рассказываю на своем семинаре, в чем заключается схожесть, в чем разница, в каких случаях какой метод ну, лучше играет. Но они постепенно, я так вижу, усредняются между собой, потому что все друг у друга смотрят, все растут. То есть я даже вот тот семинар, который я читала, в прошлый раз, когда у вас тут захватывали администрацию, как раз была у нас революция в этот момент. Вот. И тот, который я сейчас, субтитря, тема та же, я полностью переделала. Уже за эти полтора года очень изменилось, очень много. И у меня уже совершенно новая информация. Очень быстро, очень много сейчас этим занимается вопросом. Он на слуху, проблема растет. Один из 68 тоже очень много. И поэтому ученые очень сильно занимаются и методы прогрессируют. Можно я дополню, что за, за год, вот, когда вот в том году была конференция, в этом году, вот опять же -таки, за год статистика в нашей организации выросла на 15 человек, это пришло очень много малышей, очень много, двухлеток пришло, это уже значит, что работает ранняя диагностика. Как бы, э, ну вот статистика растет, как бы официальных данных, я так понимаю, они все так смыты-стерты, но они есть. А все все таки сколько детей за аутизмом есть на ревеньши? Официальные данные идут 68 человек, но это официальные данные. Это не правда. Да, вот Я это на сколько больше их есть на справки? Втрое. Я так я так думаю. Может быть больше. Даже если взять один процент, то очень просто считать. Каждый год в Украине рождается около приблизительно. Ну сейчас я не беру сейчас тут там области отрезаны, вот до войны около 500 тысяч детей рождается в год. Из них считать 1% действий. У нас статистика очень сильно остается, дети не продиагностированы. Чаще всего это вылезает уже на уровне школы. Когда ребенку надо идти в школу, он попадает на ПМПК. Неправильная диагностика имеет несколько причин. Первое, ну, некомпетентность врача или родители не обращаются. То есть тут есть ну, желание родителей. Желание родителей. Второе, не все родители хотят фиксировать психиатрический диагноз, это стигматизированная зона. Те, кому не нужна инвалидность, как правило, этого не делают. Следующий вариант это инвалидность по группе А. Больше выплаты был один регион, так, где мне пожаловали, что психиатр там, неформально призналась, что мне сказали: больше ставить аутизм, мы тебя уволим. Ну, местные власти потому что это другие выплаты из бюджета, а такое да, тоже да. случается. И следующий момент – это наличие сервиса. Например, в городе существует некий центр, где детьми занимается государственный центр социального развития. Но там, допустим, в уставе написано, что детей с психиатрическим диагнозом нельзя туда брать. И все, тогда ставится сенсор на моторная аллергия, там что-нибудь еще Задержите, такое. Там, там задержка развития, задержка речевого развития, чтобы ребенок мог получить доступ к сервису. То есть все понимают, что он аутист. Но в статистике он не присутствует как аутист, потому что иначе он будет лишён сервиса, который будет? ему необходим. То есть есть разные нюансы, почему неправильная статистика. Ну, из личного опыта, как бы у меня ребенок был с аутизмом, но диагноз у нас был сенсомоторная бы Но все знали, что у нас аутизм. Ну вот, вот так как бы сначала было легче нам, как родителям, потому что это все-таки в трехлетнем возрасте легче воспринимать, а потом все-таки было легче какие-то возможно, проблемы с образованием решать, как бы легче диагноз, легче, меньше проблем. Ну, вот так. Напевно, чем раньше вернуться за какой-то квалифицированной допомогой, тем краще. можно... Не знаю. Так і скажіть, чим загрожує, якщо, наприклад, батьки легковажать цим питанням, не звертаються, не хочуть, аби скажімо так, було клеймо на дитині, що він там дитина з інвалідністю, а потім людина з інвалідністю. Розкажіть, наскільки не можна легковажити цією хворобою, і треба вчасно звертатися? Абсолютно нельзя, потому що починає відставати в развитии. Начинає з тих раніше признаків, которые поскольку ребенка не капітан, не говорить, не комуніцирует. Из-за этого он потом очень сильно отстает в развитии. И получается, что чем дальше, тем труднее. Если в пять лет еще можно выдержать ребенка, который ведет себя как двухлетний, то когда ребенку 10 лет, а он ведет себя будто ему 4 года, это тяжело. А когда тинейджеры идут, это уже совсем кошмар. Абсолютно нельзя это делать. Ну, там да. етапі і на радше до тут да. розкажіть з власного досвіду, там де можливо ви бували в тих країнах, як відрізняється ставлення до людей з аутизмом в Україні і в інших країнах світу, і так само рівень надання їм медичної кваліфікованої допомоги? Дуже різна по сторонам. страна на страну не похожа. В каждой стране есть какие-то свои. Где-то в какой-то зоне у них лучше, а в какой-то зоне у них а, отстает. Я очень много в рамках Аутизм Европа путешествую по Европе. У нас каждый год в другом месте наша эм, ассамблея происходит, чтобы именно посмотреть разные опыты. Как правило, инициаторы э, каких-то сервисов и каких-то продвижений в стране это родительские организации, вот такие как наша, да, когда мы местные организации. То есть всегда это двигают родители. И, и организуют родители, и они уже добиваются от государства каких-то там финансовых и прочих вещей. Лучше самый большой коммунизм, который я для аутистов в рай, это в стране Басков в Испании. Но там этим всем занимается организация, которая уже более 30 лет. И их организатор, там женщина, ну, может, понятно, ну, хорошо старше нас, она бывший летчик, Италиадор, в общем, там такая женщина, что она коня на скаку остановит, да, быка там за рога возьмет, Поэтому у них даже не только из дома поддерживаемого проживания для взрослых аутистов. У них есть гостиница, где если вы уезжаете, вам не с кем оставить вашего аутиста, то можно оставить в этой гостинице. У них есть мастерские, куда привозят, даже если аутист живет с вами дома, его привозят туда на занятия, автобус ездит, развозка привозит. Его там возят в бассейн всех вместе, и с ними какие-то преподаватели. И все это за счет там, государственного, местных властей, и немножко доплачивают родители. В принципе, родители отдают пособие, которое они получают на такого вот む, ребенка или там уже взрослого. Но это далеко не везде такой рай. Это то, к чему, может быть, надо стремиться. В Америке неплохо, в Канаде бьются еще за свои права. Сейчас очень много стал слышен голос именно самих аутистов взрослых. Потому что не всегда то, что хотят родители, и то, что хотят сами аутисты, это одно и то же. Потому что родители хотят вылечить. И очень много денег тратится на науку, именно на эту волшебную таблетку, которая вылечит аутисты хотят, чтобы их принимали такими, какие они есть. Они говорят, у нас мозги работают по-другому. Мы воспринимаем этот мир по-другому, но мы такие же люди, как и вы, просто немножко другие. Поэтому вы нам помогите, где нам плохо, вы нас обучите, помогите нам выйти в мир, и дальше мы с вами справимся. Вы только не пытайтесь нас, ну, мозги нам поменять. Их нельзя поменять, они у нас вот такие. И поэтому сейчас все громче и громче их голос. И они очень много делают организаций по самоадвокации в мире. Родительские организации тоже работают. Проблемы, например, недавно судилась, помогала Аутизм судиться французским организациям со своим правительством, потому что те тратят деньги на науку и совершенно не помогают сервисами. Ну, нау науку выгоднее, науку потом можно продавать. А сервис, который оказываешь, его вот и то человека, его не так видно. Поэтому, да, проблемы есть везде. У нас, конечно, проблем пока больше, мы отстаем. Ну, тоже работает. От вы говорите, что аутисты в странах Европы и в других странах света, они э, очень активно уже привыкают защищать свои права. А вот как с аутистами в Украине? Они привыкли уже защищать свои права? Насколько часто они это делают? Появляются сейчас первые, потому что даже раньше взрослых аутистов официально не было. Это вот, кстати, первое, что наш фонд сделал, это первую акцию, что мы провели, это мама, они шизофреник, и аутист, потому что в 18 лет меняли диагноз на шизофрению или там, поражение мозга, и у нас взрослых аутистов официально не существовало. Поэтому у нас уже сейчас есть официально взрослые аутисты. Они пока еще не такие взрослые, они еще не защищают права. Но есть другие взрослые, которые знают, что они аутисты. Возможно, они сейчас уже тоже получили диагноз, они не диагностированы по-прошлому которые тоже открывают и свои сервисы, и начинают говорить о своих потребностях. Но пока у нас носит такой единичный характер. Еще такого большого движения нету, потому что мало. Зрозуміло, дуже дякую за розмову. Дякую, що приїхали. Завітали в нашу студію. Нашим глядачам нагадаю, що гостями прямої мови сьогодні були консул провідної європейської асоціації аутизм Європа Інна Сергієнко, організатор семінару в Рівному Олена Корсун та директор з розвитку фонду Дитина з майбутнім Ірина Сергієнко. Дякую, що дивилися. Будьте уважними до людей навколо до своїх дітей. Побачимось.